50 грамм измельченной хвои сосны, прокипятить 0,5 литра молока, процедить и выпить в течение дня. Натереть луковицу на терке, смешать с гусиным жиром или с мальцем и втирать в грудь, шею на ночь. Утром натощак съесть 1 столовую ложку смеси, запив горячим чаем. Выпить 1 стакан горячего молока перед сном, которое добавлено по 1 чайной ложке сливочного масла и какао, 1 столовую ложку меда и 5 капель сока алоэ. При каше с мокротами 2 столовые ложки цветком бузины заварить в 3 литрах воды, процедить и добавить 3 столовые ложки меда и делать ингаляцию перед сном. А также можно пить чай 1 столовая ложка на стакан кипятка.